Будь как дома, путник, я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Эй, множество историй, коль желаешь, расскажи. Коль желаешь, расскажи. Коль желаешь, расскажи. Темнело, сидела за столом, сидите где-то против, болтала дома сон, что если тише отдых у старика врагов, что нравится ему покармливать волков. Пусть как дома путник, я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Эй, множество историй, коль желаешь, расскажи. Коль желаешь, расскажу. Коль желаешь, расскажу. И после среди ночи, залым под окном, старик улыбался и вдруг покинул дом, но вскоре возвратился с ружьем наперевес. Друзья хотят покушать, пойдем, приятель, в лес. Эй, будь как дома, путник, я ни в чем не откажу. Я ни в чем